ходил святым. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен, ты всерьез. Свою жизнь для тебя преобразил святым. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен. Я помню, что в одной из своих книг в предисловии Андрей Макаревич писал, что чем знаменитее человек, тем толще вокруг него вот этот вот такой круг фанатский, поклонников, которые расточают комплименты, дуют ему в уши, и тем сложнее услышать, что действительно думает народ, электорат, условно говоря. Вот это кадр со вчерашнего спектакля в Израиле, куда Алла Борисовна Пугачева пришла с Галкиным насладиться действом. А после окончания спектакля насладилась восторгами и почтением публики, которая включила хит старинный, и Примадонна не удержала слезу. Вот мне всегда интересно в этих ситуациях, отдает себе отчет, что эта реакция может быть и не тождественна настроением всего народа, скажем так, даже израильского, не говоря уже о российском. Вот, потому что она-то высказалась. Ну, а многие до сих пор пытаются как-то между Сциллой и Харибдой, Болтом и Доковальдией, проскользнуть, но им, допустим, от украинцев все равно достается. А Ани Лорак называют Ниночи как предательницы, хотя обратите внимание, как в своем недавнем обращении она попыталась обойти все острые углы. Привет, мои любимые, привет, мои дорогие. Многие спрашивают, где я. Я здесь, я с вами. Знаю, что вы скучали, и я тоже очень скучаю по вам. Многое хочется сказать, но мне не хочется быть использованной никем и ничем. Возможно, это была и есть причина моего молчания. С самого детства я всегда хотела петь, потому что хотела нести любовь. Любовь — это все, что нам нужно каждому из нас. И сейчас мне хочется по-особому делиться с вами своими мыслями, переживаниями, эмоциями. Хочется больше слышать и чувствовать вас. Я приготовила очень много проектов, идей, и мне так хочется с вами разделить это. Поэтому следите за новостями, оставайтесь с нами. И помните одно, что я вас очень-очень люблю. Я люблю вас. Миллионы, миллионы, миллионы.